Добрый вечер, суперлюди! Сегодня 5 декабря 2013 года. Я Храпачева Инна из Днепропетровска. Участвую в СПМ в фонде структуры «Суперлюди». И благодарю руководителей Сергея Грипинича, Ярослава Гадзиенко, Петра Супичева за возможность возвращать старые мавры. Увидел информацию об акции «Суперлюди». МММ за честные выборы. Поддерживаю это и наших кандидатов Александра Рыбалка и Дениса Пишилина. Делаю заявку на оказание помощи в сумме 100 гривен. Ранее неоднократно оказывала помощь по 100 гривен. Приглашаю других прийти на избирательные участки 15 декабря и проголосовать за наших кандидатов. Всем благополучия и успехов!